Всем привет, с вами я, Кирилл Боб и Коля. Сегодня у нас будет обзор на... На Принглс и Джамбли. Да, Принглс у нас стоит 76 рублей, а Джамбли... От Джамбли... а, ж... а Джамбли а 29. Вот. И напишите в комментариях, сколько они стоят у вас. Э -э -при... Принглс у нас каким вкусом? Ты не видишь? Не видно. Не знаю, с каким они вкусом они оранжевые. С сыром? Не знаю, тут что-то написано. Ладно. А давайте начнем пробовать. Давай. давай. А сколько тут грамм? Граммов. Тридцать. Аня, я сам сейчас грамм. Ладно, я буду вот так собирать. такое не высыпи. Я обязательно это сделаю. Может, пока поснимаешь, я открою. Да, да, да. Так. Да. Как бы... Ну, да. Это нормально. Да. Вот. Все. Давайте понюхаем, с кем они вкусные Я <гулы> чувствую просто чипсы Какую-то приправку, но они не острые А по-моему, с сыром Так, ребята Вот а так вот они я выглядят Давайте Очень вкусные А я поставлю 10 баллов Видите. Мука чувствуется прям. Не знаю, ты чувствуешь муку? Немного. Вкусно ставлю 10 из 10. Я тоже. Сейчас мы перейдем к пиццам Угу. Вот так огромная пачка, стоит около за 200 рублей. Угу. Давайте их отложим пока. Вот так вот а крышечка удобная. Давайте джамбл вот теперь. Кто открывает? Ты открывал? А, я открывал. Нет, это я открывал. А теперь ты открывай. Нет, я вот... Ну, ладно, короче. Я эту и эту открываю. Это... На ладский. Да. Джамбл. Давайте отложим. Да. Тут. На э, Вот такие вот мармеладки. Да, не знаю, понимаю. с какими нибудь вкусами. Это наверное кола, да? Нет, а тут, по-моему, я... нет колы Ну Какой-то это зайчик. Да. Давай у у попробуем. Ну это кулак, наверное, или как? Ну, вот Перчатка. Такой. Не вот такой. Ладно, давайте попробуем. Они ну, а давай. резиновые как режим Не пожелаю, что я поставлю 7 баллов. Я А я... И всем еще 8. А я 9 из 10. М Желтый вкуснее, красный. Тут нарисовано. Не понятно. А, это пуговка, да? А это у нас что?

Этим я ставлю 9 баллов из 10, а этим 10 из 10. У тебя уже 4 минуты идет? Минута. Да. Очень вкусные чипсы. И джамбули. Да и надеюсь вам понравилось это видео ставьте лайки и подпишитесь на канал коли ссылочку оставлю в описании и на мой канал ставьте лайки подписывайтесь на канал надеюсь вам понравился этот обзор всем удачи всем пока